43-й год выпуска этих коньков моих. Представляете? Вот сколько они дюжат. О, как делали. Они уже давно не точенные, тупые тоже, знаете. Туда 4, да обратно 4, если 8 километров. Туда сбегаю, тоже там 4 километра, да обратно. А когда вот коровы далеко и брести по этому снегу, я лучше коньки привяжу, да и сбегаю, посмотрю их, покричу их, они все притачиваются домой. Вот и все. Не знаю, что я чувствую, вроде как так и надо. Быстроту, хорошо. Когда ветер еще попутный, ой, я лечу. Вот, а сарма, вот так еще пальтишко раскрою, так тут вообще как парус несешься. Тоже боишься, потому что если конек в щелку попадет, то кранты. Вся морда будет. Или поддерживаю как-то себя или что, не знаю. Вот спина болит, а на коньках бегу, не болит, вроде не болит.